Вот сейчас зима наступила, но это зима, как говорят, очень сырая. Короче, чтобы костер сжечь, все сырое у меня буквально все. Ну, костер, чтобы разжечь это, ну, я пластмасс туда кидаю, масло зальешь. Масло прогорит, пластмасс прогорит, а бревна, ну, ни черта не горят. Еще подливаешь. Ну, а горючка-то она не вечна. И ее, у меня припасы нету. Ну, сколько там было, вот так есть. Вот и стараешься этот костер как-то разводить. Хворост собираешь, всякую ерунду собираешь. Оно все сырое. Ну, погода просто нынче выдалась такая сырая, дождливая. Вообще зима дождливая, можно сказать, очень мокрая. Разжечь костер это очень трудно. Но ничего, я разжигаю как, ну, 2 часа, ну, костер потом начинает разгораться, когда все это накалилось, земля накалилась снизу, это накаляется. Ну, чтобы все это накалилось, это минимум 2 часа надо все. И вот это все. Потом уже начинает все гореть. И уже и сырое, все горит подряд. Ну и все. Ну, что, заготовить пищу, трудов очень много. Это дрова напилить, наколоть надо, все это сделать надо. Ну, короче, трудишься зимой, короче, а еще когда еще мороз вдарит, вот там вообще вот тогда трудишься капитаном, чтобы не замерзнуть, лишь бы выжить в этом мире, выжить и ничего, выживем и еще ли, ну пока планета существует, мы существуем, и я буду существовать в этом мире, ничего.